Может, больше не надо для опыта. Можно для счастья. От души настрадалась, но пока еще крепко держусь. Мне уже не страшны никакие ненасти. Если достану до дна, из всех сил от него оттолкнусь. Кто бы знал, сколько этой любви безусловной тяжким грузом таится внутри под запретом. Знаю правила. Здесь нужно быть хладнокровной. Слабость любую держать под строжайшим секретом. А если я правда хочу с головой в тихий омут, чтоб тихонько на сильном плече заживали раны? Знать не останусь одна, обязательно ведь помогут. Рядом с ним мне нужны будут и святейшие талисманы. Мне сказали, достаточно в лучшее просто верить. Жаль, вера во мне иссякла лет уж, наверное, 5 назад. Меня желали, меня хотели, даже пытались примерить. А берегли и любили почему-то всегда не впопад.